Вот и все, свершилось. Теперь новые флагманы, и не только флагманы компании Xiaomi, которые выпущены для китайского рынка, не поддерживают Google сервисы. Следовательно, если вы покупаете на Алишке, либо на Гербесте, либо на других каких-то китайских площадках, на Джуме, например, вы можете столкнуться с тем, что вам якобы сделают кривую глобальную прошивку для китайского аппарата, и вы не сможете пользоваться Google сервисами. Печально. На что будем переходить теперь? На Pixel или на Samsung? В данной ситуации, как бы это ни было смешно, но компании Xiaomi, я думаю, можно было бы выпустить какую-то приложуху, отдельную от своей оболочки, например, звонилку или, например, календарь свой отдельно для свободного скачивания, чтобы народ мог скачать гугловскую звонилку заменить, либо гугловский календарь заменить на стандартную, Xiaomi-шную. Это было бы, конечно, прикольно. И это было бы интересно. Но пойдет ли компания Xiaomi на такое? Вот. Я думаю, пользователи были бы не против для того, чтобы предоставить полный доступ для MIUI-шной звонилки на любой аппарат. Интересная задумка. Если Xiaomi для глобального рынка выпустит такие же аппараты, как и для Китая, нам придется искать альтернативу, причем в срочном порядке. Тем, кто не поменял телефон до сегодняшнего момента, это будет наиболее актуальная задача на ближайшее время. В общем, как-то так. Печально, конечно. Я думаю, они как-то вырулят из данной ситуации. Но звонилка, календарь от MIUI в свободном доступе было бы вообще неплохо. Особенно с записью разговоров. Я думаю, многие даже на Samsung скачали бы себе эту приложуху. Она бы пошла в массы больше даже, чем аппараты Xiaomi. Вот так вот как-то. Huawei пал, следом за ним дело идет за Xiaomi. Как это ни печально, но тем не менее потихоньку начинают душить. Если у кого-то есть какие-то другие предложения, соображения, пишите, подумаем. Может быть, есть смысл каким-нибудь разработчикам местным вычленить MIUI-звонилку и как-то ее адаптировать под другие аппараты. Сейчас пока это еще возможно. Тоже как вариант, например.